Все, запись пошла. Первое стихотворение для разминочки без мужа. Оно мое любимое. Я его редко, правда, читаю, но сегодня решила. В темноте, во мраке ночи, прибыл старый черный флот. Вы придете и уйдете. Он же вечно с ней живет. Темнота закрыла двери. По ту сторону окна, через дыры, ставни, щели, проникает тишина. Старый дом. Ночной, не греется, у холодной печки холод. Вы придете и уйдете, он же вечно здесь живет. Спасибо. Вторая композиция будет с музыкой, называется «Дождь». Музыка, пожалуйста. Музыка композитора Ивана Солоса, есть такой белорусский композитор, мой друг. Дождь. Кап, кап. Дождь смывает убогие краски. Он смывает с меня мое тело. Остатки, кусочки ласки. Остается душа мертвелая. Дождь. Льются потоки. Сильным могучим ревом уносят последние крохи того, о чем буду помнить. Память стирает струи, кожу и маску с лица. Вспомнить бы, что было мною, каплям не видно конца. Дождь, кап, кап. Линии нового тела, контур от лица, словно художник несмело, кистью ведет без конца. Чуть проступает рисунок, струны бегут по душе, будто гитарные струны, кожа и мышцы уже, будто готовы наружу, брошусь в потоки в сердца. Смойте меня, стану лужей! Молча валяться в ногах, раз я иного не стою. Что ж все молчат, только страх тихо скрылит за спиною. Капли дрожат на губах. Долго ли можно терпеть пренебрежение, боль? Лужей на ноги смотреть, в сердце скрывая огонь. Страх за спиной попритих. Я разлилась, и обратно нету реки до пути. Бурным потоком несется смытая с тела душа. Лужа? Что право за глупость? Жить высыхать, не дыша? Нет, не по мне эта участь. Льется поток через край. Поздно по телу локоть. Дождь сунуть. Прощай.